Стая голодных касаток заметила в океане легкую добычу – одинокого китенка. Хищники начали окружать малыша, постепенно сужая круг. Казалось, что его судьба уже решена, но в самый критический момент произошло то, чего никто не ожидал. В тот день группа морских биологов вышла в Тихий океан на исследовательском судне. Их задачей было наблюдение за миграцией серых китов. Утро было спокойным, солнце только поднималось над горизонтом, окрашивая море в розовые оттенки. Вдруг один из ученых заметил вдалеке небольшую темную точку на воде. Когда судно осторожно приблизилось, стало ясно – это маленький китенок. Он выглядел растерянным и испуганным, постоянно кружился на месте и издавал жалобные звуки. Биологи быстро поняли, что перед ними детеныш синего кита, самого крупного животного на Земле, но рядом не было его матери. Ученые внимательно осматривали горизонт, надеясь увидеть взрослую особь. Однако океан вокруг был пуст. Китенок был совершенно один. Команда решила не вмешиваться напрямую, чтобы не напугать малыша еще больше. Они продолжили наблюдение, надеясь, что мать скоро появится. Но часы шли, а ситуация не менялась. Детеныш все больше уставал. Его движения становились медленнее, а крики тише. Именно тогда произошло самое страшное. Вода вокруг малыша внезапно вспенилась. В районе появились касатки. Эти черно-белые хищники славятся своей слаженной групповой охотой. Они сразу заметили ослабленного китенка и начали медленно окружать его. Ученые с ужасом наблюдали за происходящим. Одна из касаток резко ринулась вперед и ударила малыша, пытаясь схватить его за хвост. Китенок отчаянно сопротивлялся, но силы были слишком неравны. Его жалобный крик разнесся над водой. Казалось, еще немного, и все будет кончено. Но вдруг море буквально взорвалось движением. Из глубины стремительно поднялись огромные темные тела. Это были горбатые киты. Никто не ожидал их появления, тем более их поведения. Горбачи мгновенно вмешались в охоту касаток. Огромные киты начали врезаться в строй хищников, разбивая их слаженную атаку. Они били по воде мощными хвостами, создавая сильные волны и сбивая касаток с толку. Но на этом они не остановились. Горбатые киты использовали свои огромные грудные плавники, достигающие нескольких метров в длину, словно оружие. Мощные удары могли серьезно ранить даже опытных хищников. Началась настоящая морская битва. Касатки, не ожидавшие такого сопротивления, постепенно начали отступать. Два самых крупных горбатых кита даже преследовали их, пока стая окончательно не ушла прочь. Когда опасность исчезла, ученые с облегчением увидели, что китенок жив. Он был напуган, но не получил серьезных повреждений. Казалось, на этом все закончится, и киты просто уплывут. Но произошло еще одно удивительное событие. Одна из горбатых китих подплыла к малышу и начала осторожно подталкивать его, словно направляя в определенную сторону. Следующие несколько часов она сопровождала китенка. Она держалась рядом, иногда мягко подталкивая его, будто помогая ему плыть дальше и успокаивая после пережитого. Позже вдалеке появилась группа синих китов. Горбатая китиха словно поняла, что ее задача выполнена. Она направила малыша к этой группе. Одна из взрослых китих подплыла ближе и некоторое время внимательно рассматривала детеныша. Спустя несколько минут стая приняла его. Китенок оказался среди своих сородичей и вместе с ними начал медленно уплывать в океан. Горбатая китиха еще немного наблюдала за ними издалека, а затем спокойно развернулась и исчезла в морской глубине. Ученые на борту были потрясены. Они стали свидетелями удивительного проявления помощи между совершенно разными видами животных. Позже исследователи обнаружили, что это не единственный подобный случай. Горбатые киты не раз защищали других морских животных от касаток, даже тюленей. Это заставило ученых по-новому взглянуть на поведение китов. Возможно, эти морские гиганты обладают удивительным чувством эмпатии и инстинктивно защищают слабых.